Был в крайне тяжелом состоянии, я уже решил утром застрелиться вообще. Потому что понимал, что у меня начнется заражение крови. С Пашкой попрощались, чуть водички набрал ему, оставил рядом с ним, он не мог вставать, оставил тушеночку рядом с ним открытую. Я говорю, я вы... и выползу, застрелюсь наверху, дрон какой-то будет все-таки наш пролетать, они меня опознают. Я говорю, поймут, что все-таки здесь еще кто-то есть. сейчас закинули газ, мы начинаем сильно задыхаться, паник. Вот сейчас мне отрывает ногу. Я сам ну, думал, что мы сейчас погибнем. И в Паше сильно сомневался. У него не было ни одного части тела, куда бы не попали осколки. Обе ноги, обе руки, спина, грудь, шея, голова, все, пах. Меня начинает озадачивать, почему солнце не входит. Как такое может быть, что солнце не всходит? Паша, говорю, Паша, мы что, умерли? А этот берет, поддакивает. Я, так это правда, оно не всходит. А чего ж не всходит солнце? Мы в аду с тобой, Паша. Мы умерли, и это наш ад. Люди спрашивают, каким чудом мы выжили, как это произошло. Откуда силы мы взяли это пройти, эту боль, боли столько вытерпеть. И ужас. Вы что каждый раз доставлять высшие турникеты, поднимать, поднимать, потому что кожа чернела уже с другой. Прошло еще пару дней, она опять стала еще дальше чернеть нога, уже получилось вот так высоко положил турникет. На том силы мои закончились. Они говорят сейчас, сдавайтесь, власти. Но мы с Пашей были уже отчаянно настроены. Мы до этого знали, что мы в плен никак не сдаемся. Чтобы нас пройти, мы должны здесь погибнуть. Мы не сдадимся. Мы отвечаем сами вы. Слава Украине, крич. И все, вот так вот за руки держимся с ним. И ждем, что мы сейчас погибнем. Все, это под последние слова. Кто вы такие? оттуда. вас блядь, сейчас заплачу. Это такой радостный был момент. Он был вначале очень страшный, потом такое счастье испытал. Уже третий год скоро войны, уже добровольцы закончились, к сожалению. Ну как-то вот мы же чудом выжили, должны были погибнуть. Я вот думаю, что такое чудо ждет Украину. Что как бы нам тяжело не было, мы это все по